Привет! Сегодня я буду делать для этого помещения скамейку 3 в одном. Она одновременно будет и скамейкой, и обувницей, и полкой для ключей. Я нашел на Pinterest несколько примеров и решил объединить их элементы в одном изделии. Мне нравятся предметы в стиле Life Edge, но обычно такая мебель очень дорогая, поэтому мне интересно пробовать сделать такую вещь самостоятельно и посмотреть, сколько я смогу на этом сэкономить. Мне удалось найти недорогой слэп из эвкалипта нужного мне размера. Он обошелся мне всего в 80 баксов, но его нужно доработать. Доска винтом. И вот это вот по-хорошему нужно убрать. Что-то мне захотелось попробовать рубанком снять углы. Мне интересно попробовать им поработать. Короче говоря, я купил самый дешевый рубанок, потому что был либо очень дешевый, либо уже достаточно дорогой, там за 200 баксов. Поэтому я подумал, что, наверное, мне хватит этого. Ну, я насмотрелся гайдов, что нужно сделать перед тем, как начать им работать. Ну и первым делом я дополнительно купил себе камни точильные, наждачку для того, чтобы выровнять подошву. И приступил к этому делу со всей серьезностью. В итоге я потратил 3 дня на то, чтобы выровнять вот это вот. Я потом подсниму поближе, что было до и что стало после. Я малость перестарался. Если непонятно, то справа заточенный и шлифованный рубанок, слева из коробки новый. Почему я купил второй рубанок? Потому что я не знал, как нормально регулировать вылет ножа, и поэтому в затянутом состоянии я решил покрутить это колесико. Но это колесико взяло и провернулось. И внутри у этого колесика теперь фактически нету резьбы. Ну, она есть, но она очень плохо держит. И мне пришлось покупать второй такой же рубанок, потому что купить такую фигню нереально. Так вот я делаю все, как не надо делать. Пока мы снова ждем аккумулятора, чтобы я мог дальше шкурить, можно подумать, что делать вот с этими вот краями. И нужно однозначно снять вот здесь вот остатки коры. Это точно надо сделать. Вот эти вот. Потому что они крошатся. Я думаю, что, может быть, здесь нужно снять фаску, а вот это все приклеить просто, потому что иначе она очень далеко идет. Я так могу оторвать вот так вот все целиком. Я подумал, что я хочу торец оставить темным, ну или, по крайней мере, не шкурить его до такого состояния, чтобы оно выглядело точно так же, как и основная поверхность. Я надеюсь, что основная масса торца останется темной. Мне кажется, что будет лучше. Внезапное напоминание, что нужно поставить лайк и подписаться на канал. Это столешница, если так можно назвать ее, или полка. Тут очень много коры, надо все это снять. В общем, с этим мы закончили. Пока что. Пока снова заряжается аккумулятор. Я хочу сделать сюда вот вставку. Чё, балдеж? Балдеж. Клей высох. Сейчас будем пытаться это отрезать. Получается, что надо немножко смещаться. Ну, я банальные истины говорю, которые любой разумеет понимает. У меня нету пилы нормальной. Есть только шутка.
Заглушка готова. Я все темно. Заглушка, чекушка, Так. четвертушка, заглушка. Вау. Ну, это сильно. Готово. Мне нравится, как это выглядит, но есть одно но. И оно заключается в том, что по какой-то причине, скорее всего, моих рук, здесь отсутствует угол. Мне это не очень нравится, точнее, совсем не нравится. Результат удовлетворительный, на 3. Но переделывать все это уже я и не хочу, и не могу. И я думаю, что, возможно, пришло время показать, в общем-то, что я делаю. Значит, вот конструкция моя. Сейчас напилили 15 рейк, которые будут служить фактически обувницей. И вот 16-я, она должна быть в пол пазы. Ну вот слэп. Конструкция как? Вот 5-сантиметровой трехопорной. Зачем? Кто? Алло? Ничего, и страшно. Я сделал вот эту вот большую каретку, на которой хочу выровнять ножки. И на этой же каретке я планирую сделать распил под 45. И, наверное, сегодня его склею, чтобы завтра можно было уже продвигаться дальше. Значит, как получились распилы по 45? Они получились сомнительно. Ну, окей. Так, ну вот я постарался довести до какого-то вменяемого состояния торцы. Вот это вот еще чуть-чуть пошкурю, может быть. С этим я вроде закончил. Так, и с обратной стороны приклеил временные вот уголки для того, чтобы струбцины потом можно было стянуть. Сейчас эту пошкурю и то же самое приклею. Ну чё, тут все высохло. Сейчас будем снимать, смотреть, что там получилось. Я могу сразу сказать, что мне не нравится, как получился вот этот вот угол, потому что такое ощущение, что он слегка съехал. Но что поделать, я уже не могу это оторвать. И, наверное, вообще в целом 2 струбцин для стягивания маловато, как будто бы. Вот. Что, перевернем? Интересно. Интересно же. Так, ну вот как получился шов. Наверное, для первого раза я бы сказал, что неплохо, но могло быть лучше. Супер. Я все подготовил, вроде бы, для того, чтобы по 45 пропилы сделать. Теперь нужно только разметить, где они должны быть. Если так много пропилов надо, наверное, логичнее сейчас попытаться сделать каретку нормальную, которую можно будет передвигать. Короче, я не успел сегодня распилить. У меня не получается эта каретка. Я на нее потратил весь день. Я пригорел, поэтому мне нужен сеанс медитации. И мне кажется, что лучше вот этого занятия на эту роль у меня сейчас ничего нет. Чудо инженерной мысли. Я сделал каретку для распила под 45, чтобы сделать вставки. Я надеюсь, что из нее я все не испорчу. Я думаю, что надо пилить.
Осталось 2 реза. Пам-пам! Ну что, вроде бы даже и неплохо. Неплохо получилось. Но только вот это вот шире, чем вот эти. Что есть, то есть. В целом, хорошо, что оно посередине. Хотя бы. Их теперь надо почистить. Я вырежу треугольнички и сегодня заклею. Твою мать, ты серийный убийца. Короче, я закончил делать вставки. Сейчас можно будет все вклеить. Оставим сохнуть. 3, 2, раз. По-моему, все. Теперь надо вот клей вытереть. Пришло время это отпилить. Фуф. Фуф. Теперь вот, думаю, фрезером пройдусь, чтобы все это снять. И все, и готово. Сейчас, конечно, они смотрятся не так интересно, потому что контраста никакого нету между вставками и самим слэбом. Но то, что после наждака оно будет темнее, я уверен. Ну, посмотрим, сейчас фрезером пройду, пошкурю и проверим, прав я или нет. Вот как они получились. Достаточно контрастно. Я сначала отрезал ножки на пиле. Мне не понравилось, как они получились по толщине, потому что на пиле что-то люфт какой-то был огромный. И, в общем, они были еще кривее, чем сейчас. А сейчас я прогнал все фрезером. Они вроде стали поровнее, но все равно есть некоторые ступеньки. Но они уже не так сильно раздражают меня. Хотя, наверное, можно было бы ровнее сделать. Но, хотя, может быть, не знаю, может быть, и пройду, конечно, фрезером. В итоге я все-таки решил профрезеровать и обратную сторону. Наконец-то добрался до этапа с ногами. Рейка готова, только нужно теперь ее в размер отпилить и сделать шип, ну и потом здесь вот сделать паз. Я выровнял вот этот торец ноги, и в итоге у меня получилась высота на сантиметр меньше, чем я планировал. Очень важная информация. Доску решил отпилить сразу в чистовом виде, потому что не надо ошибаться. Главное, чтобы теперь пазы получились хорошими, потому что с пазами как бы посложнее. Мой первый шип. Короче, я вчера, после того, как закончил фрезеровать паз, там все хорошо получилось. Единственное, чего не хватало, чуть-чуть не хватало длины и, наверное, чуть-чуть не хватало ширины. Я подумал, ладно, я стамесками все подровняю. В итоге я поторопился, не использовал никакой упор для параллельности стенок, и в итоге у меня одна стенка очень сильно завалилась внутрь. И теперь, если я вставляю сюда шип, он просто болтается. Где он? Это супер обидно и супер тупо, потому что, в общем-то, все было как надо. Вот он плотно встает в начале, но потом, когда вот
Но потом происходит вот это вот, в общем. Ну и это никуда не годится. Поэтому я решил, что я буду переделывать эту рейку. Это глупо и обидно. В общем, я вчера расстроился и пошел точить стамески. А потом ночью я понял, что с этим пазом я тоже ошибся. Я не знаю, как получилось, но хорошо, что я это заметил хотя бы не в момент сборки. Это первое. А второе. Мне спокойнее будет, если я просто сделаю заново, потому что кажется, что это будет ненадежно, если там будут какие-то другие кусочки, дерево приклеенные. Кажется, что это какая-то херня. Надо все выровнять и нормально сделать. Так, ну, я закончил переделывать пазы. Я не снимал это, потому что там опять-таки ничего интересного нету. Вот один и второй вот. В общем, поставил на место царгу, и она сидит даже хорошо и не шатается. Сейчас шатается вся скамейка. Но вот этот вот полупотемок у меня не получился. Тут вот с одной стороны есть намек на то, чтобы он получился. Тут плотно получилось вот здесь. А тут прям не очень хорошо. Придется здесь клеем, наверное, заливать. А сейчас мне надо отмерить 60 сантиметров вот отсюда. И здесь у нас должна начинаться уже нога. Сейчас буду вот этот вот паз сквозной делать. Сейчас его размечу. В общем, я типа закончил. Как можно наблюдать, тут есть некоторые приколы в виде выколотой части. Но у меня все кусочки сохранились, так что я их просто потом все на место расставлю. Вот здесь просвет и вот здесь просвет. Ну, понятно, что это сильно много и сильно больше, чем нужно, но у меня еще будут клинья. Я тут подправился, что мне надо было подправить. Мне нужно будет так вот сделать фрезеровку. Ну, я просто, мне нужно будет вынуть этот кусок. Мне нужно будет сюда вставить какой-то брусок, чтобы нагрузка вся была не на правый угол, не на правое соединение, а хотя бы попытка сбалансировать давление. Вот эти штуки напилил. Все 15. Им сделал вот пазы. Их надо будет почистить. И мне нужно придумать, я еще не понял, как это сделать, ответные пазы. Вот получилась такая вот гусеница. В общем-то, последняя фрезеровка, наверное, самой столешницы. Насквозь, кстати говоря, я не прошел, не хватает глубины фрезы. Ну, ничего страшного. Какие вы каналы вообще смотрите на Ютубе? Потому что мне кажется, что сейчас какой-то дефицит каналов. Хотя, наверное, это совершенно не так. Но мне кажется, что на Ютубе вообще смотреть нечего. Я смотрю только какие-то столярные каналы каких-то азиатов и одного американца. Крастер из наших я смотрю. Егорова, адвоката. Без этого никуда. Хартвуда смотрю. Масло отлично подчеркивает текстуру дерева, а уголки стали даже контрастнее, чем я ожидал. В
целом у меня все получилось, и я доволен результатом, а скамейка выполняет все поставленные задачи. Особенно мне нравится угловое соединение и вставки. Они получились для первого раза очень даже ничего. Но не обошлось без косяков. Основная рейка получилась не под 90 градусов относительно пола. Это получилось из-за того, что я не выровнял слэп до конца. Потом мне не очень нравится вот эта вот маленькая вставка, которую я должен был бы в любом случае делать, но она должна была быть менее заметной. Ну и последнее, это то, что вся скамейка получилась похожа на пса. Не имею ничего против псов, но никогда они неожиданные. В итоге, учитывая стоимость материала, расходников, дополнительного рубанка, я потратил $164. Мы применяем метод Girl Math, и получается, что я не то чтобы не потратил $164, я даже заработал от $800 до $2000. По-моему, это даже очень неплохо. Если вам понравилось видео, ставим лайки, не понравилось — дизлайки, подписываемся на канал и пока!